уважаемые участники торжественно-траурной церемонии, просим приготовиться к возложению венков и цветов памятнику «Слава героя» и стеле со Спасо-Преображенским кафедральным собором. В знак глубокой скорби, память о погибших, начинаем движение торжественной колонны для возложения цветов и венков к памятнику «Слава героям». Девятое мая. День Победы в Великой Отечественной войне. Мы знаем, какой высокой ценой была завоевана эта победа. Сегодня святая память о погибших в Великой Отечественной войне объединила нас. Спустя 79 лет мы помним невероятный героизм, мужество, отвагу, самопожертвование защитников Родины. Миллионы людей положили свои жизни на алтарь Победы. Сердце. Как бьется сердце. Оно задает ритм Великой Победы. Одно, единое на всех сердце. Оно билось тогда, в далеком 45-м, и трепетало. Наше сердце. Сегодня оно хранит память о тех, кто защищал Родину от фашизма, кто приближал долгожданную победу в Великой Отечественной войне. От имени сердца, от имени жизни, вечная память потомков. Память о погибших объявляется минута молчания. И благодарности павшим героям Великой Отечественной войны, венки и цветы к памятнику «Слава героям» возлагаются. От правительства Ленинградской области, депутатов Совета депутатов Тихвинского городского поселения и Тихвинского района, главы Тихвинского района, главы администрации Тихвинского района. Thank you.
общественных организаций города Тихвина и Тихвинского района. От руководителей и представителей организаций, предприятий и учреждений города Тихвина и Тихвинского района. Венки и цветы к памятнику «Слава героям» возлагаются от жителей города Тихвина и Тихвинского района. И гордость, и радость, и слезы, и боль невозвратных потерь. Все соединилось в нашей великой победе. И пока жива наша память, мы с честью, достоинством и верой будем сохранять прошлое, жить настоящим и создавать свое будущее и будущее нашей великой страны. Проходят годы, десятилетия. Сменяют друг друга важные события. Но легендарный подвиг, победа в Великой Отечественной войне навсегда останется в нашей памяти. Завоевано в 45-м свободу и независимость нашей великой страны. День Победы придаст нам новые силы в укреплении могущества России. Thank you.
вечная слава подвигу солдат Великой Отечественной войны. Вечная слава героям, павшим в боях за свободу и независимость нашей Родины. Yeah.